Дорогие болгарские братья, я, полковник Советской армии и военно-морского флота, в отставке Добычин Юрий Иванович. Волей судьбы я попал в вашу страну, и на меня она произвела колоссальное впечатление. Это самое красивое, самое доброе, самое уютное, самая очаровательная страна, над которой Господь Бог, так же, как и над Россией, по всей вероятности, держит шефство. Я, увидев ваши уголки вашей страны, убедился, что здесь у вас есть и уголки Италии, и Франции, и Испании, и Швейцарии, Австрии. Ну, возьмите Боровец, это точная Австрия и Швейцария. Вот. И еще, так сказать, меня очаровало то, что у вас есть все, где можно хорошо жить, хорошо работать и беззаветно любить свою страну. И когда я увидел и узнал о том, что 2 миллиона болгар живет на чужбине, мне просто стало обидно за вашу страну, которая на меня произвела колоссальное впечатление. Я решил написать песню о Болгарии. В этой песне, которую вы услышите, я музыку не пишу, но пишу песни, пишу стихи. Я ее написал так, что назвал ее примерно так, то есть не примерно, а точно. Назвал ее «Ты возвращайся, обращаясь к болгарам, которые живут на чужбине. Даже выйдя на пенсию, надо будет жить в этой прекрасной стране». Вот эта песня. Где бы ты ни был, где б ты ни жил, помни отчизну, Болгарии сын. Нет земли краше, чем наша земля, нет страны лучше, чем наша страна. Чена святая Болгария, самая дна, наша томила, родна страна. Море и горы, поля и леса, майка родная и кышта твоя, башта посидевший стоит у окна. Ты возвращайся, иначе нельзя. Чена святая Болгария, самая дна, наша томила, родна страна. Страна на подъеме, вступила в ЕС. Трудолюбивые люди нужны очень здесь. Вы возвращайтесь в родные края. Вы возвращайтесь, иначе нельзя. Чена святая Болгария, самая дна, наша томила, родна страна. Чена святая Болгария, самая дна, ваша томила, родна страна. Българи по света, брати и сестри, България без вас кърви, защото земята пустее, чистата вода самотно хладнее, въздухът тежи, няма ги децата, няма и надежда. Без вас България трудно ще устои, някой трябва да я защити. Върнете се в родината си, нека заедно я възродим, чакаме ви.